звуки торжественного марша на площадь вступает колонна ветеранов Великой Отечественной войны, локальных войн, военной службы и правоохранительных органов во главе с председателем Совета ветеранов Республики, генерал-майором авиации Кабуловым Султаном Наликовичем, кавалером 6 орденов. Знамя ветеранской организации в руках фронтовика, полковника Багаева Александра Михайловича, участника освобождения Ленинграда. В строю сержант Кулуев Хизир Тимурханович, участник обороны Кавказа и освобождения Крыма, почетный гражданин города воинской славы Владикавказ. Старший лейтенант Макеев Исрафил Мусаевич, участник Сталинградской битвы. Рядовой Щербак Юрий Георгиевич, участник боев на белорусском и украинском фронтах. Сержант Каратаев Василий Иванович, воевал в составе Первого Дальневосточного фронта. Подполковник Сабеев Виктор Айкетович, юный партизан. В парадном строю те, благодаря которым в тяжелых боях за свободу и независимость завоевано счастье страны и наше будущее. Добрый день, друзья! К 75-летию Великой Победы над фашистской Германией мы с друзьями решили подготовить цикл моих стихов, посвященный празднику Победы, ветеранам, войне. Правда, скажу честно, для меня это было новостью, я об этом не знал. Мне как бы сделали такой флешмоб подарок, мои друзья. Благодарю вас, друзья мои. Дорогие ветераны, поздравляю вас с праздником Великой Победы. Желаю вам много-много сил, здоровья железного и долгих лет. Спасибо. Асланбек Багиев «Подвиг». Прошедший сотни тысяч миль, участник всех сражений, он был герой, живая быль, не зная поражений. Его боялся вражеский флот, лицом к лицу не встретить. Искусно окружен, и вот противник ждет ответа. Прошедшие сотни тысяч миль, скрипя бортом, ложился в крен, и торпедируемый киль сдавался океану в плен. Несла со стоном рында весть, что легендарный бит Титан, команде отдавая честь, скользнул в пучину капитан. Во тьму распыхнутых ворот тянуло кубрики и стяг, и, уходив в водоворот, с поклоном шел на дно моряк. Ушли в туманы времена баталий позабытых, играет легкая волна над памятью убитых. Покойтесь с миром, моряки. Запечатлен последний час. Я силой сердца и руки пишу о вас и помню вас. Он танцевал. 9 мая обозначен подвиг. В историю ушел вчерашний бой. Уходит страх и дым, и пыль уходят навеки со вчерашней грозой. 10-я, уже не будет боя, разорвались последние снаряды. Берлинский парк, приветствуя героев, одел свои весенние наряды. А мы с тобой, бежавшие из пасти, что поглотила братьев и сестер, огрызок выживший моей военной части, что не попали в жертвенный костер. Я помню день, когда не стало дыма, не плакали немецкие сирены,
задорный танец друга осетина, роскошный парк травою до колена, а мы импровизированным кругом, разрушив напрочь планы Барбаросса, приветствуя волшебный танец друга, в ладоши били и кричали «Осса!». Мы жили и в глаза смотрели смерти. Не всем досталось возвернуться в дом. Наградою бессонных километров веселый смех детишек за окном. Весь 8-й десяток лет моей победе, а я все там, на красочной картине, и сердце угасающее бредит по танцу удалого осетина. Герои бессмертного полка. У вечного огня старик, гвоздиками покрыты плиты, а под букетами гвоздик фамилии друзей убитых. Печалит образ старика, с друзьями память говорит. Один из целого полка, последний на земле стоит. На плиты падает слеза, взрывая стуком тишину. Сбивает с крыши блиндажа волной ударной старшину. Контузия, глубокий тыл и снова жар передовой. Мечтой о жизни каждый жил, вставая в свой последний бой. И в старой памяти его друзей улыбки боевых. Он помнит всех до одного и образ каждого из них. Старик, молчание храня в туманах фронтовых дорог, а с ним у вечного огня стоит его бессмертный полк. Асламбек Пагиев. Забытые герои. Герои, жизнь сложившие на поле, в болотах утонувшие, в морях, характер проявившие и волю в горящих танках и концлагерях. Герои, скормленные заживо собакам, погибшие на дзотах и штыках, вас дождь десятки тысяч раз оплакал, и каждый день скорбят о моряках моря волной и океаны штормом. Трава растет, не позабыв бойцов, что по оврагам и на склонах горных не посрамили седины отцов. Лежат в земле разведчик и танкист, и летчик, связист и врач, и фронтовой артист, девчушка-санитарка, пулеметчик, и пехотинец, и артиллерист. Морской пехоты кровью увлажнила, где почва трескалась от жара и огня. А сколько мирных жителей убило по городам ракетами поля. Кто вкапывал ежи и рыл траншеи, сажал пшеницу, отправлял на фронт, трудился в ночь, не разгибая шеи, забыв про жажду и пустой живот. Где вы сейчас, спасавшие планету, отдавшие себя за лучший мир, который был, но снова нету, и снова смерть закатывает пир? Лежат в земле моих героев кости, такие были, есть и будут времена. Пока мы здесь, вы живы, ну а после никто не вспомнит ваши имена. Асламбек Пагиев. Последним всполохом войны. Он обещал вернуться детям и обещал своей жене с победой следующим летом стоять на пахотной земле. Тянулись дни его разлуки, то госпиталь, то снова в бой, врос ППС надежно в руки, сливая с ним одной судьбой. Последний час, последний миг, и пал к ногам его Берлин. Он слышал свой победный крик, взлетая
от разрыва мин. Лежал, глазея из воронки, как забирался на Рейхстаг багровый, как и гимнастерка страны родной, советский флаг. Дошел солдат и победил. Все так, как обещал жене. Вот только не хватило сил к родной вернуться стороне. Снарядом в вырытой могиле лежал советский человек. Шепнули губы «победили». И гордый взгляд застыл навек. Асланбек Пагиев. Жалость. Он горел, катаясь по траве, силясь обгоревшими руками шлем стянуть, прилипший к голове. Бился немец о траву и камни, пузырилась и сползала кожа, булькала и клокотала кровь у несчастного солдата в горле, извергая брызги вновь и вновь. Только что его я ненавидел, я бы глотку перегрыз врагу. Смерти родных и близких, что я видел, в памяти прилежно берегу. Что-то сжаться заставляет сердце. Жалко мне жену его, мать. Всей душой своей жалею немца, зная, что он шел нас убивать. Немецким фаустом я выстрелил по танку, и выстрел угодил им прямо в бак. Закончилась для тигра эта драка, и не поднимется уже убитый танк. Единым воплем полыхает тело, внезапно жалости усилился напор. Я поднял автомат, зла не имея, и, отвернувшись, выстрелил в упор. Асланбек Пагиев перед боем. Здравствуй, моя дорогая сестрица. Письма твои берегу у груди. Хочется очень домой возвратиться. Только вот ждут нас бои впереди. Сердце фашиста невиданно злючее. Мы здесь решили, ни шагу назад. Кружатся мессеры черными тучами. Будем сражаться за наш Сталинград. Слышали мы о боях у Ильхотова, как утонул в своей ярости фриц, как неприступными стали воротами мили стальных осетинских границ. Бедный народ, 3 села, 2 окраины. Сколько из нас возвратится домой? Ох, мне бы в руки укутаться мамины, мне бы к землице прижаться родной. Мерзлое утро взрывает зорницами. Ты обними за меня и отца. Я разберусь за Ильхотова с фрицами и доведу этот бой до конца. Асланбек Пагиев. Минута счастья, вечный бой. Солнышко над маленькой избушкой разбросало лучики свободы, на кольце березовой кадушки каплями играется погода. На пороге снег вчерашний тает, на деревьях капли, как сережки. Маленькими глазками моргая, девочка стояла у окошка. Хлопали восторженно ресницы, впитывая солнечные краски, первые заглавные странички обещали сказку детским глазкам. А затем куда-то делись братья. И сестры веселый юный лик. Зараженный огненным проклятием, в небе засверкал немецкий штык, начиняя сказку черным ядом, разрывая судьбы и сердца. Били беспощадные снаряды по земле родимой без конца. Годы боли, горя и решений, холод и голодные мечты. Детскими ладошками траншеи рыли, чтобы жили я и ты.
По земле растерзанной и взрытой шли полки коричневой чумы, и слезами детскими умытый светлый мир спасался от тюрьмы. Фотоснимок, оболоченный рамой, словно пятна старой бересты, сердце обмороженное драмой держит образ братьев и сестры. Жизнь умчалась, словно наваждение, рой морщин упрятал юный лик. 90-й год ее рождения, а прожить счастливым только миг. Миг, где по березовой кадушке каплями играется погода. Солнышко над маленькой избушкой разбросало лучики свободы. Где у дома снег вчерашний тает, по деревьям капли, как сережки. Где невинно, глазками моргая, девочка стояла у окошка, хлопают восторженно реснички, впитывая солнечные краски. Первые заглавные странички обещают сказку детским глазкам. А затем куда-то делись братья. Кнопка. Час назад волной чистый Днепр радовал глаза. С первым выстрелом фашиста красная стекла слеза. Раскрывали стоном люди очи засыпавших вод. На врага открытой грудью шел не сдавшийся народ. Оглушенный шумом боя захлебнулся кровью Днепр. По солдатам миной кроя молотил немецкий вепрь. Били, грохотали пушки, атакуя берега. Невысокая девчушка шла на грозного врага. Рядом падали снаряды, и волна сбивала с ног. Что забыл в угарном чаде этот юный ветерок? Синеглазая печушка впереди советской рати. Ей бы куклы да игрушки, ей бы ситцевое платье. Увязая в топком иле, шли бойцы на смертный бой. Убивал во имя мира немца маленький герой. Взяли берег, взяли сопку, и бойцы-однополчане ласково прозвали Кнопкой синеокую Татьяну. Старые герои света помнят тот кровавый бой. Битва эта прошлым веком спрятана от нас с тобой. Но меня просила робко, не надеясь на ответ, рассказать о людях, Кнопка, тех, кого сегодня нет. Год уже следов Татьяны на земле цветущей нет. Но я помню обещанье, данный женщине обет. И от имени героев, что погибли на Днепре, я вам расскажу о бое, тот, что показали мне. От защитников отчизны для сынов и дочерей. Миг один из славной жизни, подвиг отгремевших дней. Здравствуй, мама. Возвратились мы не все. Эти строки словно нож по сердцу. Как могли вы позабыть бойцов, что встречали грудью иноземца, избавляя землю от оков? Восхваляя гнусного тирана, что топтал Россию сапогом, вы плюете в лица ветеранам, заслонившим жизнями наш дом. Что же вас так необъятно много, грамотных толкателей речей? Вы трубите о великом Боге, не слезая с кресел
и печей. Позабыв о подвигах великих, пытках и кострах концлагерей, вы в толпе предателей безликих стали хуже бешеных зверей. Оглянись же, выпавший из храма, вспомни, за кого боролся дед. Разве мы пролили крови мало ради жизнью купленных побед? Эти строки словно нож по сердцу. Здравствуй, мама, слезы на глазах. Кто-то смог в объятиях отогреться, кто-то с горя утонул в слезах. Здравствуй, мама. И свинцовая фраза на военной ляжет полосе. В каждой букве страшного рассказа будет: возвратились мы не все. Асланбек Пагиев. Простые строчки. Солдатские простые строчки. Войне большой настал конец. Скажи мне, мама, как там дочка и как мой дорогой отец? Вчера ходили по Варшаве, сей город из иных миров, как сказка в каменной оправе, что на земле нашла свой кров. Сегодня мы уже в Берлине, весенний мир ласкает глаз. Мне отписалась тетя Нина, как выстоял Владикавказ. Земля, увенчанная славой, скорей хочу увидеть вас. Мы завтра будем в Братиславе, оттуда двину на Кавказ. Увидеть бы родные скалы, заросший лесом дивный край. Всего 3 дня. Я еду, мама. Разлука кончилась. Встречай. Асланбек Пагиев. Фронтовые чернильные осколки за советскую страну. Здравствуй, дорогая тетя, здесь у нас идут бои. Вот дошли до нашей роты отправления твои. Обозленные морозы зажимают нас тиски. Передай и тете Розе благодарность за носки. И спасибо за жилеты, греющие в мерзлый час. Мы теперь тепло одеты, так что выполним приказ. И штыком своим железным за советскую страну мы столкнем фашистов в бездну, чтобы выиграть войну. Здесь под Курском было дело, я подбил немецкий танк. Полыхала и горела сталь непрошенных собак. Это им за наши горы, осетинскую дорогу. Мы их выбьем, тетя, скоро. Подожди еще немного. Будет день, ответят фрицы, за старушек невеселых, за сожженные страницы, за аулы и за села, за болота и овраги, где бойцы слегка навек, и за боль Майрамадага, и за боль кровавых рек. Кстати, там в Майрамадаге жизнь сложил товарищ мой, рвался сердцем до Рейхстага, настоящий был герой. Танки из Владикавказа рвут стальные стремена, бьют немецкую заразу, крушат вражьи имена. Мы здесь за детишек наших бьемся целой страной, понимаем братьев павших и опять уходим в бой. Знаю, как погибла мама. Ты могла бы мне сказать. А лагирских партизанов, говорят, лечила мать. Вам жалеть меня не стоит. Мама, я своей горжусь. Плачу я, прости, не скрою, и уже не улыбнусь. Скоро тетя злые фрицы издадут последний писк. Как сумею насладиться, так вернусь в родной Томиск. От отца вестей не слышно, и от братьев нет вестей. Мы, солдаты, так уж вышло, разных войсковых частей. Где они, надеюсь, живы? Повидаться бы на миг. Среди всполохов и взрывов в редкой дреме папин лик. Передай привет соседям, если живы старики. Разобьем врага, приедем, соберемся у реки. Нарядим бантами ветви под Мизурской горой и помолимся за жертву, принесенную страной. Знаем, тетя, как вы ждете, если даст великий Бог. Я к тебе приеду, тетя, у твоих присяду ног.
Горный облик Иристона гладит дождь седые пики. Из небесного затона слышатся стрельба и крики. Яростно ревут моторы, набирая обороты, и таранят носом горы боевые самолеты. Не испорченные сроком, не забытые землей, обгоревших писем строки прочитаем мы с тобой. Здравствуй, мама, все в порядке? Был сегодня вылет мой. Приз объем крылом по шапке, мы отправим их домой. Здравствуй, батя, как там дома, как там мама? Не болей, я тут подружился с громом, нежусь видами полей. Если жизнь мою на небе не достигнет злой конец, из крылатого разбега я вернусь к тебе, отец. Знаешь, мама, я недавно сбитый в огненном бою, медсестрой плененный славы, отыскал любовь свою. Отбежался я в Самбате, и сегодня снова бой. Передай приветы бате. Скоро ждите нас домой. Крылья звездные качают в синь небесного костра. Как же я по вам скучал, милая моя сестра. Мы на небе, ангел с нами, так что не переживай. Передай приветы маме, я вернусь к вам, так и знай. Волны иногда до неба, словно черная стена. Не поймет, кто в море не был, море целая страна. Помнишь, видите, что Пушкин описал в далекий час? Знаешь же, верная подруга, это он писал о нас. Ты прости меня, родная, что бежала воевать. Думается, этим маем мы домой вернемся, мать. Все, кого спасали руки дочери твоей плохой, обнимать просили внука, шлют поклон тебе земной. А сыночек пусть не плачет, он у нас хороший самый. Я ведь не могла иначе, ты же понимаешь, мама. Письма сыпятся на скалы, на равнины и поля. Боли видела немало, кровью битая земля. Под небесными слезами мокнут вековые кручи, полнят горы образами подвиг видевшие тучи. На скалистые откосы падают из синей выси каплями дождливых весен строки обгоревших писем. Асланбек Пагиев. Юные герои. Средь закаленных воинов суровых уверенно шагают на параде в военной форме, шитой новой. Бросали в кучу вражеские стяги. Недавно босоногие мальчишки, сбежавшие из дома на войну, оставившие мячики и книжки, чтоб защитить любимую страну. За их спиной ранения, потери и страх, и боль, и детская тоска. Дожди и грязь, холодные метели, 4 длинных года марш-броска. В Берлин входили далеко не дети, когда над ним заревел красный флаг. Советским украшая город светом, мужчинами был штурмом взят Рейхстаг. И вот они, с годами все же дети, уверенно шагают на параде. Юнцы-герои, спасшие планету, бросают озимь вражеские стяги. Шапранова Изабелла, 3 В класс, школа номер 25. Асланбек Пагиев, стих «Подвиг летчика». Боевая эскадрилья уходила в свой полет, от винта пробили крылья, поднимая самолет, обрывая эту песню над широтами отчизны. С высоты явился мессер, самолет лишая жизни. Бились крылья самолета, разрывая массы тучи. Сердце мертвого пилота падало с небесных круч. Сердце умерло, но разум до того, как кончен сон, дал приказ руке и глазу бить немецкий эшелон. Пробежав по жилам воем, импульс смял грудную клетку. Руки павшего героя надавили на гашетку, обозначив шлейфом дыма направление полета. Жизнь, которая остыла, попрощалась с самолетом. Вспышкой озарила небо, к вечности взошел на борт тот, что был народу предан, верный родине пилот.
полностью разгромлена. Вечная слава героям нашей Родины. Асланбек Пагиев, героем неба. Третий год, как тяху смерти, бомбы сыпятся на мир, машет смерть кровавой плетью и вершит кровавый пир. Небеса крестами кроют, стонет Родина моя, от безумной боли воет перерытая земля, и встречая грудью сил, что напала на страну, поднимались с неба ивы на священную войну. Кончились боеприпасы. Глубоко вздохнул мужчина и в своем последнем часе бросил в бой свою машину. Выбрав лучшую из песен для последнего похода, в небе ил таранил мессер, пролагая путь к свободе. Криком раскаленной стали разорвала небеса, и покрылась за верстами мелом девичья коса. Расцветая в небе розой, подвиг озарил рассвет, и с небесного утеса рухнул пламенный привет. Асланбек Пагиев, ветераны. Слезой по изможденным векам бежит соленая вода, безрукий инвалид, калека. Герой войны, герой труда. Рукав заправлен аккуратно, блестящий орденамент китель. Ранений, шрамы многократных, наградами укрыл воитель. Дойдя до памятного танка, знакомых гусеничных звеньев, старик безудержно заплакал и опустился на колени. Оживший танк летел в атаку, прикрыв броней советский мир. Снаряд немецкий бил по бакам. Злом матерился командир. По пальцам гусеничных траков прямой наводку снаряд ударил, а второй по баку. Живьем товарищи сгорят. Механик потеряет руку, но выживет. И каждый год он в этот день приходит к другу, что как и он еще живет. Германия полностью разгромлена. Вечная слава героям нашей Родины. Асланбек Пагиев, Барбашов. В ожидании сигнала, что в атаку бросит роту, я писал любимой маме о друзьях моих пехотных. Кто-то был из них строитель, кто учитель, кто шофер. Нацепил художник китель, взял оружие шахтер. Я писал, что целым миром, общей, дружной семьей, на земле осетина мы сегодня примем бой. Почему-то вспомнил школу, море, ласковый прибой, как, желая стать героем, молодежь наперебой рвется на передовую, чтобы защитить страну, обещая возвернуться маме, выиграв войну. Рота шла моя в атаку, у Гизели страшный бой, взрывы, грохот, крики, танки, пуль жужжащих черный рой. Землю гусеницей роя рубежи прорвала сталь, небо выстрелами кроя уходили танки вдаль. И уже победа рядом, но ложится в землю рота. Пулеметным мощным градом застрочил фашист из дзота. Было множество походов обойти опасный дзот. Положил в траву пехоту неумолчный пулемет. Видя недоступность дзота, проклиная пулемет, сделал шаг, спасая роту, и накрыл собою дзот. Через миг я стал героем, мне об этом не узнать. После принятого боя вдалеке заплачет мать. Но я был бы горд и счастлив, зная, что героем пал, что погиб я не напрасно, став таким, каким мечтал. Вспомни, когда нас не станет,
Это последний наш бой, море в пучину утянет, вслед за разбитой кормой. Вспомни веселого юнгу, боцман со шрамом под носом, мичмана лучшего друга смелых бесстрашных матросов. Тех помяни, кто в машинном с жизнью геройски расстанутся, тех, кто до дочери с сыном вечно живыми останутся. Мужественного героя, преданного капитана, примет в объятия море. Сколотой смертною раной. Лоцмана вспомни и Кока, шкипер и тот, кто на Марсе, всех, кто умрет раньше срока в вихре запутанных галсов. Вспомни, когда нас не станет, мы тоже хотели бы жить, но мы ради вас умираем и просим о нас не забыть. Солдаты Великой Отечественной избороздили морщины лица советских героев, болью укрыты мужчины те, что вернулись из боя. Светлые, добрые люди, косари и трактористы встали за родину грудью и победили фашиста. Ярко горят гимнастерки бликом железных медалей. Звук поминает их звонки тех, что за родину пали, тех, что домой не добрались и не обняли детишек, тех, что с родными прощались в хаосе огненных вспышек. Сколько же выпало горя, боли, потерь и страданий им на солдатскую долю тем, что за родину встали. Так и запомнят навеки парня советского облик, силу и дух человека, мужеством залитый подвиг. Pagat Aslanbek, Nachashtun Fadaltan. Rukshak Ubaba, Barashtir Bashti. Хаштэйр хатсады, фасартта хашты. Намагай сафта, кардилкта. Раз чукцаш гумал бажинар фута. Хашты бадар арбашев туафад, нал кушты каштарак ахфан стылсад. Кашер сытта бадар нагад, самай арыштули шимахан вақад. Ак уртта немыса карды дахурх, байев туй кардыса фаршымак ух. Хин каштыш коттақы салмамалат, фалолар вер куштиш. Сарат. Даккагов шымар архатзайш хаштей, ефаршмар балаудыр тыкка каштар. Удай пархата, сардай сафта, жырдатай иштато сафта қафта. Фалана куштиш ху салманов дишан, язаха юандар иштазар иша. Хашты садышты, сардышты хашты. Рухша гут баба, бараштыр башты. Науршыр қабатырты, ирышыж ғарин, мажарда уалкек ухавварын. Орваджы сарам, факалтат ватуг, чимаху башат, салма аштут. Қайтары сырт. Сыртане дурыл аркафы диш хуратын. Фыштыты бурыл нажаваттон дишак фын. Занатане дуарты рахышты мафыдыфыд. Яфадыл емгарты ирын ақтауайыпыд. Бай қошма макаштар бажун. Кутфанды ди ал кайфаштама, фала малын қоди. Хаштан яраштаджы
Sarımma udbalı, irattan şeştacı qaytar zinat kalı. Fandıcı alka jarund mafasarın, pisanyart kaya tabanta faharın. Barga kurattay dunyeti arjak, şatacı şarayı sotima aqajın. Bargana kudıştı sardanya jarcıta, fanınam sıdıştı adamı marcıta. Нарютай шахкаттам жнагanya фандакта, я хурхан атыттам наирундандактай. Карунын баяфын коттам на шаухаштан, я номнын фешафын ма балаз на каштар. Жахта ма батади, я фадын инната, сыдармам башади қабатыр ираттай. Сыртanya durul, arkafa diş huratın, fıştıtı burun, жалаттон дишак фын. Хашты Кабул. Арбайшефт мигал, арагон рыштык. Саштыныкылдмы батадышты бонты, каймака ужарон транчынта хаштык. Камаузаниш, пшмарты, хота. Сафеттай хоржи. Арвмасы дакарак, да хуртындын аны куртта кад. Нажаронт котта сарт. Камиш да жарак. Анил камуди жарак. Амакат. Да шар зачевалон. Бел да куха. Багават шаби. Штонг амарынчын. Ахшавай боне катай аматухан. Ир важынганак. Емалат. Е фын. Цифада арыгоны ды дахисан. Дахыждартыдын апырх котта хышт. Яшаби майты амонды фахисан. Сашыгай тавак. Магырчыжы сашт. Сахиштар мадын ракен заниш арфа. Дахиса хиштар хазар канай. Да магрут як ахвынстыл на кафе. Да жардей на жары қалзак май. Да сот да фаршма синканын шамадыл. Ахшыш гону да каштартан, да ад. Шарух жардата башыдан, да ады. А на корун жанарх на ярок мат. Пагаты ашламбек, ирсашык. Хаштархатса, зурмад машаби. Най хазар бадан, ыш саун, амасалым мана жатты жақыл жынаги, мадылтын құшыша шау каун, одмамамын қалмамакаш. Уман маны ярттай, уй махаш, асыды лаппу, жақыш коды фешафт. Налай фензан жарунд фыдысашт. Шау жынак, тағт ырсаузан ешафт. Дав хазартай, аргон выттахашт. Юбнатай фарашт кайсыдышты. Карш тохы факал той иры туг. Сашыгай, холыс фыдалтыдышта. Чины шатсан жарунд мадан шуг. Шау дарышай ырхкатта қаута. Хахты арвай хаун вантканынс. Фештадышты бурыжгац ахнаута. Датта хахтам жилын матырнынс. Чинзы фонзы фешафта. Чи авды. Биратынны хошы дишак. Кыдабой наг малатбасыд сағды. Кафы хой ривай еварак.
Саллапуйдан арбайшта карна. Салсада арбакутта фадиш. Салышкуда акутта дажарда. Салтыды дамагургут фасиш. Год 5. Небо копотью черной крыто. По стране нашей кровь рекой. 5 год по полям изрытым мы идем и ползем с тобой. Бьют немецкие пулеметы, дым упрятал рисунки дня. Прижимает к земле пехоту небом проклятый шквал огня. У фашиста, как на ладони, пули метят проникнуть в грудь. По болотам судьбина гонит. Бесконечен солдатский путь. Слышен зов командира роты. Поднимаются люди в бой. Атакует врага пехота. Накрывает траву собой. Как не тронула пуля, выжил. Если штык обошел, герой. И снежинка, и лучик рыжий, для тебя целый мир. Порой начинаешь ценить свободу, как у смерти побыл в гостях. Строим мир своего народа на железных своих костях. Подвиг, прошедший сотни тысяч миль, участник всех сражений. Он был герой, живая быль, не зная поражений. Его боялся вражий флот, лицом к лицу не встретишь. Искусно окружен, и вот противник ждет ответа. Прошедшие сотни тысяч миль, скрипя бортом, ложился в крен, и торпедированный киль сдавался океану в плен. Несла со стоном рында весть, что легендарный бит Титан, команде отдавая честь, скользнул в пучину капитан. Во тьму распахнутых ворот тянуло кубрики и стяг, и, угодив в водоворот, с поклоном шел на дно моряк. Ушли в туманы времена баталий позабытых. Играет легкая волна над памятью убитых. Покойтесь с миром, моряки. Запечатлен последний час. Я силой сердца и руки пишу о вас и помню вас. Стихотворение Асланбека Пагиева. Вы не знаете. Читает Залина Цумартова. Легко вам рассуждать о тех, кто был в плену, в концлагерях, кем позабыто слово смех, о стариках и матерях. Вы знаете ли, кто они? Каков был их последний час? Лишенный щедрот земли, я расскажу сейчас о нас. Кормили нас не хлебом, болью. Нас били, резали и жгли. Нам засыпали раны солью, а раскаленные угли шипели между сухожилий, вгрызаясь в кости наших ног. Немногие из нас дожили. Кто был расстрелян, кто продрог и бился рыбой в лихорадке. В
в тисках палящего озноба. Он сброшен в яму свежих партий, людей без имени и гроба. Зимой босые, без одежды, в телах иссохших шли на смену. Здесь молча таяла надежда и умирала наша вера. Истерзаны немецкой плетью десятки тысяч стариков, солдаты, женщины и дети. Бездонный ров, последний кров. Ты не был там, ты не поймешь. Пощады нет, как не реви, когда ты по крови идешь и просыпаешься в крови. Там забывается любовь и дом, и верная жена. Там кровь и смерть, лишь смерть и кровь. И безысходности стена. Открытый граду и ветрам, скелетами набит барак, и дрожь от вида по утрам откормленных людьми собак. Ты не поймешь, ты не был там. Упал пустой желудок, приклад по слипшимся устам твой возвратит рассудок. Здесь ты никто, и звать никак. Собаки, камни, плети, работа, жажда, боль, барак. Измученные дети. Не будь таким. Прошу тебя, не превращайся в зверя. Живи людей других любя и насаждая веру. Я дам тебе любви семян. Ты посади их так, чтоб рос прекрасен и румян любви целебный злак. Короткое счастье. В покосившейся избушке у истресканной стены на портрет глядит старушка, проклиная боль войны. С пожелтевшего портрета смотрит парень молодой, на войну ушедший летом. Тот, кто называл женой. Со скамьи дружили школьной. Он за все ее года никогда не сделал больно, не обидел никогда. Бал осенний кружит в вальсе, разгорелась в жилах кровь. Бережно держали пальцы талию, ладонь, любовь. Но коротким было счастье. Весть раздалась у ворот, и ее соколик, ястреб, в тот же день ушел на фронт. Почтальон стоял, не смея потревожить их крыльцо. Сердце раненое греет обручальное кольцо. Выплакали слезы глазки в час, когда пришла беда, незаконченную сказкой жизнь осталась навсегда. Асламбек Агиев, молодой поэт,
Бужнагдын да Сарамбомбира. Праздник Победы 9 мая. Не ходят ноги, ослабевший глаз, слоями тает сердце дряхлый дед. Я раз в году и много в жизни раз встречал слезами праздники Победы. Давно в коленях беспрерывной боли в прошедший уносит силу дали. С кровати встать мне не хватает воли, все тяжелее ордена, медали. Сейчас оденусь, выйду на парад, возможно, плечи ветхие и трость удержат все же праздничный наряд. Костюм тяжелый не сломает кость. Я вспомнил первые парады, миллионы парней, девчат, детишек, стариков, бутоны роз, державшим оборону, улыбки тех, кто одолел врагов. Уходят той поры герои в лету, и память о войне с собой уносят. Все меньше нас на празднике Победы, и в прошлый раз нас было только 8. Заныл у сердца, холодя осколок, я пошатнулся, упал без сил. На старый, как и я, потертый войлок. 9, ну вот и победил. Мы шли вперед, спасая мир, безусый юный командир, вжимаясь в землю свой, встречаю первый бой. Мои зажмурились глаза, а по щеке ползет слеза, и в сердце ужас издает животный вой. Мои зажмурились глаза, а по щеке ползет слеза, и в сердце ужас издает животный вой. Плашмя лежит советский взвод, строчит по нам немецкий дзот, и вдруг припомнились отцовские слова. Когда в тебя стреляет враг, то подвиг близко, это знак, его оценят синь и ржавая трава. Когда в тебя стреляет враг, то подвиг близко, это знак, его оценят синь и ржавая трава. Предатель спрыгнул со щеки, и крик раздался: «Мужики, доколи нам зубами землю нашу грызть!» Взметнулся в небо алый стяг, взгляд удивленный вперил враг в то древко флага, что моя сжимала кисть. Взметнулся в небо алый стяг, взгляд удивленный вперил враг в то древко флага, что моя сжимала кисть. От крика страшного «Ура!» вдруг содрогнулась немчура, а надо мною небо в красной пелене. Опутал тенью сердцем мрак, и я не думал, что вот так придет конец моей неначатой войне. Опутал тенью сердцем мрак, и я не думал, что вот так придет конец моей неначатой войне.